що е, у телевізійному шоу «Вишка» ти протрималася лише один ефір. Тобі не було прикро, тому що ти у минулому спортсменка. Плакала вдома? Саме тому, що я спортсменка в минулому, я не плакала. Я тобі скажу по секрету. Мені три дні тому дзвонив один чоловік, який є тренером екстремалів, прыгнув в воду. І на наступну тиждень ми почнемо з ним тренуватися. Але это уже будет исключительно для себе. Тому що, як вот, ти сказала, самое найбідніше, знаешь що? Самое обидное то, что в тот момент, когда я уже наконец-то поймала кураж от того, что я делаю, у меня пропал страх воды. Я уже с ней подружилась, уже не было вот этой крови, боли вот здесь, уже я почувствовала это ощущение кайфа. И тут такое произошло, поэтому я решила пойти на предложение этого тренера и продолжить с ним тренировки чисто для себя чтобы красиво, по крайней мере, когда-нибудь прыгнуть хотя бы с яхты. Это телевизионное шоу настолько заразило цими стрибками в воду, что даже кровь и даже все травмы, которые ты отрывал, уже не страшнее. Уже будешь для себя стрибать. Вот скажу так, таких фигур, как у прыгунов, у девочек и у мужчин, ну, редко когда можно увидеть. Они прокачаны, подтянуты, у них у всех, у девчонок очень красивые ноги. Такие тренировки, такие увлекательные, что, что такие увлекательные, что время летит незаметно, и ты и так сбрасываешь вес и подтягиваешься. За на натривалый час участия ушел «Вышка» сколько килограмм скинула ты? Я думаю, килограмма 4 ушло. Причем у меня особо лишних нет, но у меня тоже куда-то жировая моя пропала.